22-летний Арсений вырос в доме своей матери-доярки. Деревенская жительница гордилась, что сумела воспитать мальчика, несмотря на отсутствие мужа. Никому не было известно, где находится родной отец Арсения, да и сама Тоня не любила о нем рассказывать. Из-за тяжелого физического труда женщине не раз приходилось болеть. Ее отец, Константин, поддерживал в трудные минуты. Дедушка участвовал в воспитании Арсения. Внуку нравилось проводить с ним время. В школе одноклассники часто высмеивали паренька из-за его старой, поношенной одежды. Порой он приходил домой даже избитым, так как давал обидчикам отпор. После окончания учебы Арсений отправился в город на поиски работы. Через некоторое время парня взяли в одну фирму курьером. Здесь он познакомился с дочерью своего директора. Они встретились случайно. Молодой человек подвозил Лизу к ее дому. В тот вечер они обменялись номерами телефонов и стали встречаться. Девушку не волновало финансовое положение кавалера, хоть она и привыкла с детства к роскоши. Однако родителям Лизы будущий зять не пришелся по душе. «Если не оставишь мою дочь в покое, пеняй на себя», требовал от парня Герман Станиславович. «Ты у меня водитель, не более того, но мы любим друг друга», отвечал ему Арсений. «Пошел вон, щенок», кричал разъяренный мужчина. Однако после продолжения свидания водителя с дочерью Герман подставил молодого курьера. Арсений не смог на суде доказать, что не терял ценных бумаг, а Лиза заняла сторону отца. В итоге паренек вернулся в родную деревню. Семья приняла его. Однажды, возвращаясь из магазина, Арсений нашел щенка. Животное скулило в грязной канаве, и парень вытащил его. «Привет, дружище, буду твоим хозяином», — заявил он найденышу. С тех пор Снежок стал любимцем семьи Арсения. Вскоре Тоня серьезно заболела. Женщине потребовались дорогие лекарства. Сын не знал, как быть, где раздобыть столько средств на лечение матери, и он решил отправиться вахтовиком в другой конец страны. Арсений рисковал жизнью, работая в суровые морозы, а летом терпел лесную мошкару. Как-то его бригада отправилась по реке, где были сильное течение и большая глубина. Из-за некачественного инвентаря люди утонули. Получив гроб, Тоня чуть не сошла с ума. Неравнодушные соседи поддержали женщину в организации похорон. «Я хочу в последний раз увидеть моего мальчика», — причитала горем убитая мать. «Такое нельзя показывать. Тело слишком изувечено», — отвечал ей Константин. Снежок начал рычать на гроб, не давая к нему приближаться. Это показалось Константину странным. Он все-таки решил снять крышку. «Это не он», — закричала при виде умершего Тоня, прижимаясь к отцу. «Значит, наш мальчик жив». Они позвонили в компанию, где трудился Арсений. Сотрудники фирмы пообещали разобраться во всем. Оказалось, что тело принадлежало парню из соседней деревни. Родственники забрали гроб с погибшим в тот же день. Сестра Вера сильно горевала по своему брату. «Как же я буду теперь без него? Он был моей опорой», — жаловалась девушка родителям Арсения. «А ты у нас оставайся. Места всем хватит», — предложила ей Тоня. Так Вера осталась жить у них. Снежок ходил за ней по пятам, выпрашивая ласку и провожая везде. Однажды семья узнала, что Арсению удалось выжить. Его нашли на берегу местные жители. Парня обогрели и предоставили работу. Но молодой человек потерял память, и вспомнить что-то о родных он не смог. Лесничий Матвей Степанович помог освоиться Арсению. Пожилой мужчина приютил его к себе. Как-то, перебирая старые газеты, парень увидел заметку о трагедии, которая произошла около года назад. Вдруг его осенило, когда он засмотрелся на фото бывших коллег, мы же были вместе. Я вспомнил, и он засобирался домой. На тот момент Арсений уже зарабатывал на рыболовстве и вернулся к семье. Перед этим он поблагодарил дядю Матвея за свое спасение, пригласив мужчину в гости. «Я перед вами в долгу», — сказал он ему на прощание. «Да не волнуйся ты. Я поступил так, как обязан был поступить человек», — отвечал старик. Когда в окно мать увидела знакомый силуэт, она воскликнула: «Сыночек, мой сын вернулся». После их радостной встречи Арсений отправился на могилу друга, с которым работал в тот трагический день. У оградки он увидел своего любимого пса Снежка, а рядом с ним Веру. Молодые люди разговорились. Девушка очень понравилась Арсению. Горькие переживания сплотили пару, и у них завязался роман. Вскоре он сделал деревенской красавице предложение. На пышную свадьбу собралось почти 2 деревни. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.